Кривий ріг продовжує надавати допомогу військовослужбовцям на сході країни. Завдяки роботі спеціально створеного координаційного штабу з'ясовуються потреби криворізьких бійців 40-го батальйону та інших підрозділів, де служать криворіжці. Невдовзі в їхні розпорядження надійдуть три автомобілі, запчастини, амуніція, медикаменти та продукти. Надали допомогу й народні депутати від кривого рогу. народні народних депутат Казимирович Задорожній, Юрий Викторович Любаненко и Константин Юрьевич Палов передали свою месячную зарплату, на которой было приобретено 10 бронежилетов. 35 берсов и 18 комплектов формы для разведчиков 40-го батальона. Также хочу отметить, что Юрий Вилков договорился с командующим, и сегодня уже в Черкасском есть 9 БТРов, куда мы передали масла и запчасти, для того, чтобы техника была действительно в надлежащем состоянии. И в ближайшие дни эти 9 БРДМов тоже выйдут в 40-й батальон. Также бійці отримують оснащення для медсанчастини та багато інших необхідних речей. На сегодняшний момент пока форму шьем, шьем, вторую. К сожалению, ребятам после той погоды, которая действительно не в пользу, может быть, тому, что сейчас там происходит, дожди не успевают сушиться, потому что потому те буржуйки там просто крайне необходимы. Также передаем нижнее белье, то есть трусы, носки по 850 штук, каждому по двое, для того, чтобы ребята была сменная одежда. Везем полевую баню. До памятника Козаку-Рогу, місця формования колонны пришло много людей. Они продавали адресные посылки друзьям и родным, которые несут службу в зоне конфликта. Ты знакомый из близких там находится? Да, сын. Ну, мовчать, ничего не говорят. С них и не вытянешь. Муж? Все говорит хорошо. Ну, передаем потихоньку. Что передаешь? Берцы купила, купила там панамку, балаклаву, дождевик, ну такое, все необходимое. Почитала то, что нужно из списка в интернете. Сын, у него аллергия, срочно надо было лекарство, потому что он пулеметчик. Смотреть надо, стрелять, глаза текут. Организаторы запевняють, что такая работа триватиме, и долучитися до нее сможет все небайдужі городяни. Нам удалось поспілкуватися и с заступником командира 40-го батальона. Когда я приехал туда и увидел, как живет там население, живут в страхе, живут в непонимании, что же будет дальше. И как они обращаются к нам, чтобы мы им помогли, чтобы наконец-то прекратились эти, эти войны, эти стрельбы. Хотелось бы большего понимания между штабом, который планирует операции. Хотелось бы понимания между нашими политиками, чтобы они, мы люди военные, поэтому мы готовы победить хоть завтра, хоть послезавтра. То есть мы ждем приказа.